Если вы видите в интернете видео о том, что енотик живет в квартире, то не спешите думать о том, что он там и живет. Для того, чтобы енотик находился в квартире, ему нужна просторная высокая клетка в несколько ярусов. На каждом ярусе нужно установить ему качели, ему нужно установить э, кольца, гамаки различные, разные интересности. И обязательно теплое мягкое место для того, чтобы он там спал. Но енотик не должен находиться постоянно в этой клетке, потому что нахождение в тесном замкнутом, замкнутом пространстве у него может развиться э, плохое настроение, агрессия. Агрессия, направленная против вас и против ваших близких. Он может вас укусить, да, может вас укусить. Он может вас укусить и в игре, он просто заиграется и без всяких злобных помыслов вас укусит. Вы должны это предусмотреть и быть осторожны, быть готовы к этому. Не доводить енотика до э, такого вот депрессивного состояния. Это очень важно.